Выбрал следующий рисунок. Кошка с двумя котятами. Начали. Кошка с двумя котятами. Давай посмотрим на твой рисунок, который ты выбрал. Вот такая кошечка и два котенка. Мама, кошка, выгляни в окошко, там твои детки едят котлетки. Видовихи голос понурю, подивися на кошару, там новачки, та коти, там ягнички народились. Мі-мі-мі-кі, пі-мі-ю-ю-ючки, стяли собі щоді коти, ось понуля види коти, види-види Віди-віди, господу люфу, дивися, як ще люди ручки. Тілістя, ягнички, народились. Шіхмі бочка, пліниці, ля-ля, стібочка. Та особиші, ядрикати, господу ляви, ядрикати. Oh,
следующий раунд. Так, еще один. Что будет сейчас? Левая рука. Мяу, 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 мяу. И будем есть, будем гладить. Ух ты!